Сегодня будем опять копаться в Крайслере. Он скрипит при торможении. Смазал, прокатился. Зараза скрипит. Те колодки, которые сейчас стоят, они уже все. У нас пришли колодки. Нам сегодня предстоит смазать один суппорт, полностью колодки, направляющие все. Почему? Потому что он скрипит при торможении. Как оказалось, колодок там нету почти. Осталось полсантиметра. Смазал все нормально, все обильно. Но проехавшись по городу, выяснилось, что оно все-таки скрипит. Осталось теперь заказать колодки и потом их менять. Так что продолжение следует. У нас пришли колодки на передок. Теперь предстоит это все поставить, смазать все как надо по-правильному. Эти кромки по внешке надо подпилить. Бортик, который идет обычно на диске, его с одной и с другой стороны подпилили, чтобы он не свистел. Ну все, колодки поменены. Все должно теперь не скрипеть, не визжать, не пищать. Как-то вот так.